2020 год белой металлической крысы. Характеристика и особенности. Новый год всегда приносит новые перемены. Чтобы не прогадать и обрести счастье в 2020 году, предлагаем узнать об особенностях наступающего года. Года летят, а вместе с ними и меняется наша жизнь. У каждого года есть свое животное-покровитель, которое диктует свои условия и правила игры. Согласно восточной философии, можно узнать, как сложится год, если обратить внимание на характерные особенности знака. В 2020 году управлять событиями и нашими жизнями будет белая металлическая крыса. Характеристика года. Новый год – время надежд, новых планов и ожидания счастья. Но белая крыса отнюдь не доброе животное. Не стоит ждать, что успех сам найдет вас. Для реализации своих целей придется приложить немало усилий. Хозяйка года символизирует собой напор и настойчивость. Она рациональна, жестока, но справедлива и не терпит тех, кто прячется от реальности за розовыми очками. Белый металл – сложное сочетание, которое важно склонить на свою сторону. Тогда белая металлическая крыса покажет свои лучшие стороны и даст ими воспользоваться. На вашей стороне сыграют общительность, отзывчивость, умение находить компромиссные решения, расчетливость и интуитивное чутье. Финансовый прогноз. Покровительница 2020 года – рационалистка, продумывающая каждый шаг. Она не потерпит опрометчивых поступков, скоропалительных выводов, эмоциональных решений. Поэтому, чтобы достичь успеха в 2020 году, нужно уже сейчас готовить план действий на весь следующий год. Крыса очень справедлива и предостерегает от участия в авантюрных и сомнительных предприятиях. А еще она бережлива, что будет только способствовать росту денег. Любовный прогноз. Оптимистичная и общительная крыса всегда готова прийти на помощь. Поэтому в новом году стоит уделить особое внимание близким и родным и не оставлять их один на один с проблемами. Общение с людьми будет протекать гладко, если избегать конфликтов и разногласий. Получится устранить недопонимание и преодолеть личные проблемы, что обязательно укрепит духовную связь. Прогноз здоровья. Металлическая стихия влияет на состояние легких. Дыхательные упражнения и свежий воздух в 2020 году будет благоприятно действовать на мысли, настроение и здоровье. Особенности 2020 года. Покровительница года – белая металлическая крыса. Белый металл – это спокойствие и концентрация энергии для будущих дел. Металл символизирует собой стабильность наступающего года, а белый – духовность и внутренний мир. Эта синергия поможет уравновесить внутреннее состояние, избавиться от тревог, стрессов, депрессий. Посвятив год своему духовному и личностному развитию, совершенствуясь и работая над собой, можно достичь больших успехов в общении и работе. Однако есть у белой крысы и другая, не менее важная особенность. Она поможет сосредоточиться на себе, повысить требовательность к себе и самокритичность. Самое главное – не допустить переизбытка этой энергии. В противном случае можно повредить самооценку и впасть в отрешенность. Положительные стороны знака. Наблюдательность, развитая интуиция, умение приспосабливаться к разным людям и условиям, целеустремленность. Эти качества непременно приведут вас к успеху в 2020 году. Крыса романтична и очень ценит чувства людей. Она обладает даром убеждения, очарованием, чувственностью. Отрицательные стороны знака. Хитрая крыса может манипулировать людьми, долго помнит обиды и способна даже на месть. Имеет тягу к вредным привычкам, сплетням и интригам. Так что в год крысы можно легко привыкнуть к новым условиям. Рекомендуется переезжать на новое место и улучшать качество жизни. 2020 год будет благоприятен для улучшения отношений и поиска любви, обустройства дома и семейных дел. Напишите в комментариях, кто вы по знаку зодиака. Понравилось вам это видео? Не забудьте поставить лайк и подписаться на канал, чтобы не пропустить новые интересные гороскопы. Вы были на канале Мартиника. До встречи в новых видео.